Александра Григорьева, город Москва, 1 А класс, школа 2029. На конкурс «Бородино» глазами юного поколения я представляю солдатскую песнь Федора Леньки. Вспомним, братцы, роста в славу и пойдем врагов разить. Защитим свою державу, лучше смерть, чем в рабстве жить. Мы вперед, вперед, ребята, с Богом, верой и штыком. Вера нам и верность свята, победим или умрем. Под смоленскими стенами, здесь, в России у дверей, встать и биться нам с врагами, не пропустим злых зверей. Вот рыдают наши жены, девы, старцы вопиют, что злодеи разъяренные меч пламень к ним несут. Враг строптивый, нещет громы, храмов божьих не щадит, топчет нивы, палит домы, змеем лютым в Русь летит. Русь святую разоряет, нет уж сил владеть собой, пряный жар в крови пылает, сердце просится на бой.